Охота то была или не охота, а может быть охота было мне брести по лесу, быть сырым от пота, морозным ранним утром в декабре. Сосновый треск заставил пробудиться такой неспешный утренний рассвет, и иней на заснеженных ресницах разбил на искры первый солнце свет. Рассвет, верхушки сосен в позолоте, над ними светит небо бирюза, такое встретишь только на охоте. Здесь время есть, чтоб вверх поднять глаза. На номере стою, не шелохнувшись, боюсь, что скрипнет под ногою снег. Мне кажется, что вслух весь обернувшись, вот-вот услышу я оленей бег. А нет. Ну что ж, на то она охота. Пора на новый номер по тропе брести по лесу, быть сырым от пота, морозным ранним утром в декабре.